Всем привет! С вами опять Док собачка Рок. следующую серию я закончил тем, что опять вышло время, но я не собирался удалять то видео. Все равно продолжаю. Я сделал себе вот эту, такую штучку, видите? Здесь я? я буду, здесь я буду начинать строить уже шахты. Ну, как бы, кирки нам не хватит, походу. Так, сейчас любая. Вчера у него был, были незваные гости. Да, и вчера нам гости пришли, как сказать, креп mm ⁇ -hmm. Петрович, сосед наш, который ночью появляется. Так. А точнее, от досады. Кончилась лопата. Ну ничего, сейчас надо копать. На ко Сейчас надо хотя бы пару камней мне с вами. Так. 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 О, два. О, как раз на два хватило. Ничего. Сейчас. О, сейчас уже здесь. О! Кури, кури, кури. Опять вы сделали. А ну, кто у вас своего пупка? А ну, Джей Джей, нет, Джей Джей, вот. Кстати, поздравьте этих родителей. Дорогие, опять же, они такого мелкого дела. Худеешь. Вот те. Походу хлопчик. Да. Или девочка. Ну, да, или девочка. Ну, они все, по крайней мере, девочки вроде бы. Так. Кушать я еще не хочу. Это нам не нужно. У так земли, не знаю зачем. Так. У нас все еще печки. Надо будет сейчас сделать вот так, вот, чтобы немного расчистить или можно сделать вот лучше лук. Пас Делаю лопатку. Так, делаю расчистить еще там путь немного. Так, можно здесь сделать что-то красивое, вот так бы сказать. Можно здесь сделать это все прокопать, это вот, все прокопать. Вот, а, вот так, делаю так, на другое окно чтобы не забывать когда время кончится просто открыл сбоку одного дневника чтобы опять не забыть и нормально попрощаться с вами если что то я тоже может, буду играть с ним. да кстати может в следующей серии ну, как в следующей так где то может в следующей может после следующей серии да, будет играть мой брат Бочка его зовут, но в игре я дог собачка Рок, а он у нас Флэш. Его так зовут. Мы долго думали, как себя назвать. И какие-то крутые имена. И мне что-то пришло в голову док собачка Рок. Прикольно мне понравилось такое название. А ему Флэш пришел в голову. Так, делаем так кстати, моего кота так зовут. Флаш. Такой беленький. Ой, не туда поставил. Так, сейчас Значит, не Так, не сейчас не нужно так нам сделать. Ой, топором. Топором землю копал. Вот это да mm -hmm. Ну ничего. Вот теперь у нас более-менее коробка. Нормальная. Так, кстати, можно еще по бокам здесь сделать. Раз. Э, где-то за кадром Ты не знаешь, что, время? нет только 4 минуты прошло у меня еще есть как бы сказать 5 минут Так. так. как бы если бы вы были не против то я думаю это будет уже неинтересно смотреть мои видео Блин, Хотел бы за кадром сделать себе дом но это будет немножко тупо, потому что вы не будете видеть, это будет неинтересно вам. Буду все делать с вами. Пишите в комментариях, кто хочет, чтобы он делал все, все за кадром или же он все сдел, делал сейчас э, в сериях. Ну да, это тоже идея, какая людей привлечь. И не забудьте а, поставить, лайк. поставить. А лайк. Не мешайте, пожалуйста. И кстати, хорошая идея, нам бы лайков было много очень много лайков и надо и подписчиков это самое главное подписчики. И, так наши милые подписчики я слышал что всеми любимый бендер он там ложка тот ложка дурень любой. тот дурень который не умеет играть я с ним играл раз ну как не я а мой брат который тоже в майнкрафте хорошо играет но он ну, я не знаю, или он видео снимает, вроде бы не снимает что он играл с ложкой короче, ложка нифига не умеет там, ну, Бендер лучше, он, что, лучше, там, ложка чтобы привлечь себе народу, подписчиков, выдумывал истории, что Бендер отстирает своих подписчиков, ну, это все ложь, я с Бендером играл, как-то, ну, нормально, такой, уже нормально все делает, играет, клево играет, так что не верьте, там, если слышали такое. Нормально. Да, если кто-то, например, в уложке кто-то умирал, он всегда ставит. А, это еще одна а, привыч привычка любимой уложки. Ставьте гробовым персиком там его его потомчик. Так, ничего, ничего. Так, стоп, как-то не поставил. Да, вот. Эх, что, что это? Что это у нас? Теперь поставлю. Так, хочу просто, чтобы было красиво шапка. Дальше уже буду. О, уже дошли до нижнего уровня. Ну как нижнего уровня. Там, где я последний раз докопал. Так, делаем так, так. Так, уже 6 минут у нас прошло. Сейчас осталось где-то 3 минуты, уже 7 минут три минуты осталось. Так, Бочка, Вася, кто-то, следите здесь за временем, я вам покажу, <связываю> где она. <связываю> <же. связываю> так, делаем, делаем так. Так, а здесь делаем уже так. Здесь не надо, что да, уже и у нас такая небольшая так. шапка шапка уже выглядит более-менее, когда по бокам. Ничего, сейчас мы здесь будем копать дальше. здесь сейчас шапка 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 сейчас сейчас шапка это шапка шапка начнем копать туда Осталось у нас уже 2 минуты. Как быстро время летит. И летит. Так. Ну что, мы копаем? Мы копаем, мы копаем. Так. Копаем, копаем. И копаем. Копаем, копаем еще. Копаем. Вот. Ну я думаю, что у нас уже на печку есть. Я в этой серии сейчас сделаю печку. Потому что у нас уже... У нас уже времени не будет делать что-то другое. Делаю я печку. Ставлю я в печку нашу глину. И ставлю доски. И, пожалуй, на этом я закончу. Спасибо за просмотр. Всем до следующей серии.